Как быстро купировать кашель у домашнего питомца? В первую очередь стоит понять, нужно ли это делать в принципе, так как кашель – это симптом заболевания, и он является защитным рефлексом организма. Кашель может возникать либо на фоне респираторных, инфекционных и неинфекционных заболеваний, на фоне патологии сердечно-сосудистой системы, при попадании каких-то инородных предметов в дыхательные пути и также при опухолевых процессах в грудной полости. Купирование кашля – это не лечение. Для того, чтобы вылечить кашель, нужно сначала понять, что является его причиной. Для этого используется рентген грудной полости, УЗИ, анализы крови и также физикальный осмотр. Записывайтесь на прием к терапевту, чтобы выяснить и устранить причину кашля.